И всем кислый привет, дорогие друзья, с вами Лимон, и я буду играть в игрушку под названием Brawl Stars. Да, ребята, эта игрушка уже побывала на моих каналах, и я давно уже как не снимал, были причины, так что извиняюсь, ребята. Давайте-ка мы поставим лайкосик под этот видосик, подпишемся и нажмем на колокольчик. Так, ладно. Давайте-ка мы сейчас за Джесси поднимем на нее 10-й ранг. Ну, я погнал в каточку. Желаю приятного аппетита и приятного просмотра. Так, ребята, вот я уже начал катку. Так, добавляем вначале баночки. Баночки, правильно. Баночки нам нужны. Пошел в жопу. Что за лаги происходят? У нас тут на ужин Дэрил и Гриф. Ну, вначале у нас на ужин это вот эти баночки. Баночки надо срочно добывать. Отстань! Нет, пожалуйста. Ой! Фух. Моя собачка молодец. Не трогай мою собачку, не трогай, блядь, эти... Ты что, непонятно? Ты что, самой... Иди отсюда, тварь. Иди нахуй отсюда. Поку-поку-ло-ко-ло. Съебал. Поку-ло-ко-ло. Бля, мою собачку убили. Нет, обида вообще, да. Где моя собачка? Не трогай, сука, бас, пидор. Сука, подойди сюда, мразь ебаная. Нет! Тронь, да блядь! Убей! Да блядь, собачка моя. Нет, убила, нет. О, плюс 7. Оплевал экран. Так я еще и квестики могу пройти. Ну давайте-ка мы еще и квестики пройдем, ребята, ушечки, лимончики и так далее. Да, ребята, ссылка на моих друзей, то есть на Итачи, на Casual, будут в описании под роликами. А тут мы сейчас захаваем Розу, скорее всего. Или ананас. Оп. О, как же мне фартануло. Чё за лаги? О, на ужин у нас этот долбоёб. Так, собачка, поохраняй, пока что я баночки кушать буду. Ай-яй-яй, отстаньте и от меня. Фу, блядь, нельзя. Подай мне мою баночку. Шо за мазафака твою мака? Нет. Отстань от меня. Нельзя меня трогать. Уйдите. Так, хп. Ай, блядь. Больно вообще-то. ХП восстановлю. Ёб твою налево. Ай-яй-яй-яй-яй. Ага. Извиняюсь за посторонние звуки на заднем фоне. А слабо ко мне ближе подойти, а? Слабо. Ладно, давай зачимось. Оп. Нет, Нет. Ты чё, крыса? Нет, нельзя, фу, блядь. Ну, подойди ко мне, подойди. Ха-ха. Блядь, ода. Уху. Мало хп, и мне повезло, и у меня 10-й ранг, ребятушечки. Так, давайте-ка в лобби в наше вернемся. Плюс 17 кубков. У меня 1500 кубков, ребята. Не обессуйте, пожалуйста. Так, а что у меня там будет? Понял.
у меня будет какая-то очки силы какие-то. Ну ладно, давайте-ка мы еще кого-то поднимем. Давайте вот на кольта, в принципе, потом поку продолжим. И, ребята, напишите в комментариях, нравится ли вам Brawl Stars, что за Wi-Fi. У меня с Wi-Fi все, Wi-Fi, все нормал. Так, раз и два. 3. Себастьян. Дебил. Я забыл этот автоприцел. Отстань! Кого я не тебе хотела дать? Помогаем, добиваем. Нет! Добью! Убью! Нет! Мало хп, мало. О, что я вижу баночку. Оп. Ай-яй-яй. Прости меня, Джесси, за которую я прошлый раунд играл. И, ребята, не обессудьте, что у меня ник Лунчик. Ну, Лунчик так Лунчик, ну что поделаешь. А, вот ты где. Иди сюда. Ага. Опа. Оп, и добиваем ультой. Классно. 8. Угу, погнали еще тогда. Тоже квест на 500 у меня есть на кольта. О, ноги хрустят. Ну и что? О, давай. Все, спасибо. Бабуся, отстань от меня, отстань. Нельзя тебе ко мне. Я опасный. Опа. Я вообще кроме Белль никого... А, вот, теперь вижу, блядь. Ну, вы там играете сами собой. Я пока что пойду баночки нафармлю себе. Уже 4 баночки есть. У Джесси тоже 4. Ай-яй-яй, надо... Вау, блядь. Ты что тут делаешь? Ты что тут забыла? Нет. Не говорите, что меня сейчас так сразу убью. Нет. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, буду восстанавливать хп, коротко говоря. Так, давайте-ка я рискну прыгнуть. Я знаю, одна крыса тут спряталась. Да, я так и знал. Отъебись. Нет, фу, бля, не думай. Не думай, что так со мной пройдет. Сука, надо собаку там убить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бул, помоги, мне нужна твоя банка. Бул! Нет. Нет, меня зажали просто. Это Джесси получилось первое место. Ну, ладно, ребята, мы тоже неплохи, коротко говоря. Так. И что ты хочешь? Ну, давай. Дай телепортнусь. Отстань от меня. О! 505 хп оставил. 505 хп. Ребята, извините. Ой, блядь. Извиняюсь. Болею. Все-таки зима скоро закончится, ребята. Скоро весна начнется. Будут расцветать цветочки, витаминчики будут расти, будет все хорошо. Будет чаще роликов для вас. Отстань. Ты, сука, Опа. Что-то нанес. Что-то сейчас убью. Я почти упрыгнул, но меня ебаный яд Барли убил. О, так еще немного. Коротко говоря, мы уже 10 минут снимаем видеороличек. Да. Так.
Брочик. Врочик. Телепорт. Хуй тебе. Понял? Ха-ха-ха. А ты что думал, ты меня убьешь так? Хуй тебе, ты же дальник ты. Сука ты ебаная. Блять. А сейчас я тут его и встречу. Давай. А ты что там стоишь? Пизды давно тоже не получала. Так на. А в смысле я ж стрельнул, блядь? Что за лаги похуярили? Так, стоп, еще я добью кольта на 10 ранг, это точно. Пизда. Не. Бля, -2. Не, погнали еще. Сейчас опять чихну, ребят, наверное. Сейчас. Не чихну, кажись. Но нос щекочется сейчас. Сейчас. Бля, ребят. Извиняюсь. Извините, пожалуйста. Барлян, салам алейкум. О, все, 5 банок сразу нафармил это. А не показалось, там есть. Ребята, такое чувство, то, что я сейчас опять чихну. Нет! А вот эти 2 баночки я заберу. Или не заберу. Нет, заберу. Не, Шелли все-таки надо убить. На. Куда? Куда я-то телепортнулся? Что за фейлы? Что? Ребята, вы это сами видели, что это? Ну, я понял, как раз таки кольта на 10 ранг. Это что меня тоже радует. Но я как-то лоханулся и провалился в какую-то хрень. Капец. Ну ладно, ребята, будем прощаться. В следующей серии я буду пытаться поднимать Поко и Брока. Брока я не очень хочу, ну, извиняюсь за посторонние звуки. Но Поко я точно подниму. Но вот Брока не хочется, но ради вас я попробую его поднять. Ладно, ребята, с вами был Лимон. Я надеюсь, вы нажмете на кнопку подписаться, на кнопку лайка и на колокольчик. И, ребята, всем спасибо за просмотр. Желаю тебе удачи, друг, и всем кислый. Пока-пока-пока.